Чела! Здорово, пацаны, все, кто смотрит, всем здорово. Вот. С вами Так, я. так. Кто с кем пойдет, куда? Я в лес. Ты лесной Акс? А чё, все, Акс уже не рулит в лесу, что ли? Я Да могу в нет. харде поставить. Короче, надо спортить буду Юри. Аксу чё в Давай. лес собирают? Щиток. Щиток. А вот этот топорик усовершенствованно не собирают? А, ну, Лапка такая. Да, берут, которые, чтобы фармить быстрее леса, ему собираю. И хилку, да? Ему собирают. И деревья, да? Пойдем, Миран. Стрелой попадешь, я дам стан, мы сделаем ФБ. хорошо. А может, Вот, ты это сначала... уже А может, давай сначала ты, а потом я. А, ну давай я. Ну. У меня стан 1,5 секунды, поэтому. В кого? Короче, Рофлом. я туда. Чувак, ты как с нами попал? Ну это нет, это Не, сейчас меня его заберут. Продали меня, продали. Нет, не продали. Ну ладно. Тинкеру продаем. Твою налево. беда. Беда. А зачем он-то полез? А к пати можно присоединиться без запроса? Ну, Ну, был, как было в КС. приглашение в пати. Я принял, я думал, ты это. Нет, да я не против, просто как-то я просто рот такой упал, нихера себе. Ну, я. Нихера себе, нихеруньки. Гась, тут какой дерзкий пацан. Ну-ка, что дерзкий пацан? Рабовой сиш. Разговаривать. А, я заглючил. А вот это не трогай, спал. Капец, лишает удовольствия. Пофармить крипов. Лесные, Там кто там? Инвокер? Инвокер на харде? суровый лохнвохер. Да, что-то сразу отличается. Короче, рейтинг этот. Так это же обычное. От обычного трешака. Я и Ой, говорю. меня, кстати, заберут, лол. А? Меня заберут. Блин, у меня нету ТП сейвнуть. Сейчас возьму в магазине ТПшеньку. Что, ты ушел? Ну, нет, не ушел. Обида. Я все еще первый лайн. Ага. Атмосферу можем Я делать тоже, следующее. Илюх. Тебе легче от этого станет. Я пошутил. Ну я умер. Тебе легче от этого? Я умею. Я убит. Как так? Это не верю. Блин, мне шкропть. Сука, мстить идем. 3, 2, 1. Курочка апается. Что-то там Тинкеру боль в миду. Блять, вы как-то отводите инвокер-то. У кого я ганкить-то буду, блядь.
Не знаю, в миду надо ганкать. Короче, мне теперь очень помогает эта способность, что у Мираны Мгм. стрела ее за один раз забирает нейтрал. Нейтралы, да. Дамаг подняли. Оформлю. Да нет, она в принципе у меня стрела на один. Качно я буду забирать этих больших нейтралов. Да как же даже застану с этими гавриками, а? Я уж подумал, как же ты меня достался. Что ты чихаешь? Хорошо. Блядь, жадная страна. Тинкер опять умирает. Да ладно, блин. Я не могу. Ты умер? Да. Да дожег. Акс, давай встретим вот здесь. Да, Акс там все. Акс уже. Ё-моё, ты без хп. Акс Отлично. откинулся, ёп. Baby, baby, baby. Oh, baby, baby, baby. Oh. Кого я пою, блядь? Бибера? Я Бибера пою. Хайль Бибер. Хайли Бибер. А прокатывает такое с укладыванием сапога? Или Да. все уже пофиксили? Да, вроде так. Ребят, скажите, что у вас на изи в лайне все хорошо. У меня в лесу все хорошо. Потому что на харде все плохо. Заебись вообще. Просто обуз сапога. Заебись, как тихо стало. Блин, а. Это я просто выключал звук. Черт, я без ботинок пошел, я молодец. Ты красавчик. Красавчик. Без ботинка ходить, это вообще про пацан. Лучший. Это вообще какая-то улья трипла стоит, я так понимаю. Блять. Акс, ты готов? Почему, блядь? Ходить. У вас мамы Ходить. нету мамы. Сейчас шестой получу, может. Да. Да, может. Да, да. Может, да. Не? А? О! Блядь, да стой ты охраняй. Дурачина-то. Бэйби, бэйби, бэйби. О-о-о. Короче, вы не отводите, я забираю стаки. Давай. Магнуса нет на лайне. У меня ТПКД. Это... Ой, а он уже все. Подожди, ты так не выпендривайся. Нет. Там за Тинкером, что ли, пришли? Да. Обида. Главное вовремя написано СС. Да блин, как мы следить. А у тебя инвиза нет, что ли? Или что? Нет, я, ну сейчас Нет, состояние не... Умирает, умирает.
Куда ты побежал? Серьезно? Вот. Блин. Отлично. Миша, Мансуй сюда, ты что там, есть проход? Я залагал. Ребята, огр. Да как вы, Я блядь, завис. Я вообще ничего не могу, я не знаю, где я. Все, тебя уже кокнули. не ссыся, хорошо. Вообще я ничего не понимаю, в общем, завис. Так, ну я Понятное два, дело, что 2 да, килла игра я продался. нормально сделал. Значит, такие лаги просто. Слышу ульт аппарата. Могу дать ульт, чтобы вы зашли. Да нет. Ульт просрал, прикиньте. О, бэкэнд. Короче, побегу я за щитком. Не, Серега, подходи. На низ летит ульта. Надо подфармить, надо подфармить. Пара-па-па-пам. Могильщик, ты где? Не, Венга. Хотя я ухожу опять к себе. Или нет, не ухожу. Надо подфармить, надо подфармить. Так, что тут за грязь на меня творится? Джага. Вижу.
Вижу, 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 но вижу, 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 вижу. Вижу, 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 вижу. Я бегаю вокруг, да около. Мид, осторожней, мид. Ребят, смотрите, вот этого пса надо забирать. Ну, так, кого ты заберешь? Уходи оттуда. Как красиво. Ты один там. Как красиво. Охуенно, охуенно. Прячься в лесу прячься, чтобы тебя не видно было. Уходи. Я, конечно, замансовал как царь. Макса продаем. Ну, понятно, понятно. Понятно, друзья. Да. Печаль. Че, попробуем запушить? Да, ну, Блин, на тинкер куда улетел? да блин, опять. Лаги. Инвокер. Инвокер. Двоих. Это очевидно слишком. Акс, help. Ты сам, блядь, нет. А, я сдал все равно, лау. ГГ. Просто не доставал, я понял. Да, видел. Ты козёлик. Да, герок блатной. Почти 3 шестерочки. Будем дефать бот. Так, опасный сплиттера. О, господи. После лес к нам могут зайти. Лучше не выносить. Они там все на четвером. А, вчетвером нанизу. Забирать. Ну, халява. Жалко, конечно, Юра отдали. А Юра-то полез, да, хоть один. У нас поддержка. Этого пацана можно принять прям. Бета-ID. Вообще бета-ID. ТПшится под стан винги. Ой-ой-ой. Блин, вот это плохо. Я ухожу. О, теперь надо валить. Нафиг, да? Дагер, я подкачался. Качок, что ли?
Пум-пум-пудум-пум-пум-пудум-пудум. Да ладно. Пум-пум-пудум. Вот это у него тайминги. Кого? Да, он меня со страйком кажется спокойно. Вот здесь. Как он ищет? Непонятно. Я знаю. Ой, как цепанул, ой, как цепанул. Ну все, он Там приплыл. антистрим. Ну, Юр, давай, ультуй у него. Ультуй, не жадничай. Он жадничает. Нет, его не догоняет, ладно. Да. Я без маны. Я без маны. Не, не дефиг будет это все. Помажьте меня, пожалуйста. Спасибо. Ты знаешь сказку про зеленого слоника? Там мажут. Ну, в смысле... Да сейчас собьет, ты что ж делаешь? Блять. Ну, не судьба, значит. Да? Мазаться. Вот, смотри, они переместились на мид. Не, нам на миду точно не надо. Да, не надо. Нормально, у меня сейчас отрегенится. Наша бордов. Да, он тупит у меня. Я ничего не могу купить, и что делать? Отлагал. Нет, нет. Сейчас ворвусь в мид. Не надо? А, Ну, сейчас врывайся. Врывайся! Что долго-то, ё-моё. Ебать! Как же долго! Ой, все, у нас поймал. Красавчик, че тебе? Заебись все, вы чё? Друзья. Насквозь. Можешь подсвапнуть? Магнус вообще охеренно. Рампага. затащил катку. It's a rampage. Rampage. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. Итак, мы резко. Ох ты ж. Ха-ха-ха-ха. Да, ну, жестко. Да. Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. А, блин, драма есть, и ё-моё. Поздно, поздно. Не лезь. Да ладно, ну как А так? что ты пожадничал, Дагер? Он на КД был. На меня по это, по-моему, полетело. Ну, честно, не это. Не видел. КД, не КД, но просто. Не был, когда на тебя смотрел, не был. Бедный Акс.
беги вниз, блин. Там же Тинкер. Блядь, чуть-чуть. Ой, вот это... Короче, хотел. Надо подкачаться, надо подкачаться, надо подкачаться, надо подкачаться. Так. Убогая игра, конечно, Закса. Ну, Ясно. Давай динайте. вот так вот, хотя бы ППшечку укрепим. Ой, ё-моё, ну я далеко был, я не смог дать стан. Да не переживай. Так. Ну, если сказал бы, что я Я даю... ща Агрррр. будет. Блин, это кто там страдает? Я. Уходим, нет, нельзя Да. драться. Ну, нам нельзя драться, Миш. Ту-ту-ту-тум. Вам можно А, драться? я замерз, блин. Ну, если подошли бы кто-нибудь, то можно было. Мы были вдвоем, нам не пойти. Ну да. Нельзя драться. Я тебе слушаешь. Да, еще попадешь, я верю. Блин. Даже крипа не попал. Все, мне надо. Вообще я шел ставить ват, чтобы Тинкеру было удобно там пропушивать, но... Он знает. Да как ж ты, сука? Ракеты давит. Ну, ходите оттуда нафиг. Какие центряки не взял. Блин. Он добил его? Нет, не добил. Кажись, плохо мне. Царь. Просто царь. Да, я бы там умирал, скорее всего. Нифига себе. Там будь здоров, пожелайте. А, опять мать чихает, это нормально.
Когда чихают, нет ничего нормально. Реально возврат шли собрать. Чего ты мне пикаешь? Кто мне пикает? Сейчас, если попаду, я буду красавец. Я не красавец. Ой, если он красавец, мы сейчас бы его забрали. Ну, все, ладно, нельзя, не забрали. Не забрали. Ну, бывает. Ну, бывает. Красавец, беги мой. Беги мой красавец. Тигр, тигр, лев. Лев. Нафиг, левая моту. Что мы заберем? Кто там зелененький? Зелененький. Я его не могу Давай, давай, да хуй хер. Ну, сейчас, подожди. Давай, сзади захожу. Ну, давай. Ту-ту-ту-ту. Так, Синкер, беги на меня. Беги как никогда не бежал. Нет, не успел. Ну, когда это тупо. Поэтому... Ну, я без маны, если честно, и я бесполезен. А ману у нас не заливаем? 11 часов, друзья. Завтра пятница. Завтра пятница. А, кстати, можно будет спросить. Что ты, Лев? Не бухаешь? Семейную жизнь начал, не бухаешь больше? Да я и раньше-то не особо увлекался. Не, ну я... я не с тем намеком, что ты А, это не. заедал на колокол. Я вообще во всех смыслах. Че, добить? Не надо меня добивать. Блядь, Добивать им не хорошо. могу. Слышь, че? Зато честно. Цени меня. Да? А, у него ульт когда, ё я думаю, сейчас ну, сам хотел улететь. Забей, забей. Интеллект пуш. Вообще нам надо этот лес кормить. У нас есть кто-нибудь лес кормить? Что-то мне показалось, что у него голос на этом, на президентский похож. Забей, забей. Буду краток. Так, на Юру будет выход. После выход. Фига не на него. А, да, можно. Ай-яй-яй, нечем просветить. Нечем светануть. На инвокера. Какой я вард. Друзья, нет ни у кого такого варда. Тебя запалили? Блять. А блин, есть у тебя. Да идите нахуй. Туда вард поставили еще и так. Надо было вовремя мне туда так ставить. Такой прям, я такой тпхнулся, йогурт подходит туда, короче, этот вард ставит. Сука. А, меня продавайте, меня продавайте. Ой, не успел купить чертов став. Видно.
К Юру попался. Грамотно. Всё. Успел заюзать спал. Я бежал уже спасать. Хорошо, надо нас забрать. Тоже там дал под смоками, блядь, или под инвизом и рано. Господи. Идеально вообще смог и купить. Встать опять шли туда. Надо реально смолганг. Блять, опять короче. Миша, ты забрал. Точнее, или кто там? Серег. Чё? Я ничего никому не задал. Да, я понял, что на том же самом месте. А, ну там еще и вар, да? Там вард, потому что стоит. Ну, надо его разбивать, да, иначе, да. Фига себе. Не пожадничай. Вот, кстати, ставить обзорный вар, Ну что там будем забрать, что они понимают, что мы сейчас пойдем его бить. логично все. Надо отойти, где-то смог нажать и убить там пару человек. Эмбера там или Магнуса. Смолганг. Что, собирайтесь для смолганга тогда? Давайте. Погнали. Там где вардят, поэтому нам не надо там Давайте быть. лучше вместе с Юрой. Вот, чем ближе... А, они тоже раздеварили там. Они раздевали там в центре, поэтому главное по центре. Так, спрыгни, да. Сейчас главное атак. Подожди. Вперед. Ну там же центря, Там уже центряк. Факт, что они обзорник там поставили, конечно. Ага, понятно, они разбежались просто. Не успели, к сожалению. Я могу свапнуть. Прикалываешься. Да как так? Так. Одного этого. Вот плохо. Лучше стрелы. Можем потерпим забрать. Откройте. Чмо хп. Поздновато как-то.
Давайте с Джага ходить, он там может пол команды вытащить. Жестко. Надо это. Чихающая мама выпуск назывная. Мгм. Здесь для Юра даблстак. Юр. Ого. Так и подъехали. Неплохо. Не, они там четвером. С другой стороны, у Юры этот как его. На провод заходить. Езжай оттуда нафиг. Фига себе у меня. Фигач. Ой. Что опасно. Ой, скрита срубил. Тварюга. Повезло ему. Нет, ты что торгуешь? Не по прямой беги только. Так, Сейчас инвертор же аппарат. Аппарат сейчас рехнется и полетят. Как упоительны в России кукола. Ой, стрела от бога. не попал. Не попал. Ну, как-то. Почему я? Да, какой? Я какой-то сон получил. Я не умру. Ну и... Все, что... Господи, тут и чекающая мама. Так, ладно, ребят. На Вот. сегодня хватит. Зато я сегодня закончил. Спасибо. Всем до свидания.